Назад. Вводим, пожалуйста. Вы чуть-чуть в центре смещайтесь, Серёг. Играй. Толик, Эдик, меняй.
Всех ломаем. Да. Если стрипнул я, сейчас все разбегаться должны. Какие Юрий, раз выйди, блин, с коленом, руки на это всей массы, и спинки, кто подойдет второй раз. Молодочек, ну я показал белый и сказал, да, не трогайте мяч, ребят. Я показал. Белый аут, отходим 5. Я показал, не надо трогать мяч. Вводим, раз. Быстрее!
Вот, и ставь себе Еще шаг, пожалуйста, еще. Можете водить. Вводим мяч. Хорош, Лера, гоняем. Спасибо.
вышли. Я оставил. Хорошо, да. Так. Еще один есть. Вот, вот, цепь. Пашу смотри, либо сам. Пошли. Пошире, Даня, пошире. Даня, давай. Бля! Давай, покажи. Серёга, ходи вперёд. Артём, Артём, повыше, потянись под него, ну что ты там стоишь? Играть, играть, играть. Мяч сначала сыграл. Ну не ради нас ты. Мяч сначала сыграл, что он мяч из-под ух. Ну, сейчас. Сначала мяч выбил. Есть ли время не считать? Давай, ну что? Пожалуйста. Кто будет? Сам пойдет. Хорош. Давайте подзабили. Даня, Даня зацепили. Назад, пожалуйста, пять плюс. Еще, еще. Вводим. Раз. Не бросай, не бросай. Вперед! Раз! Два! Пропускал!
ребят. Поменяй, а? Поехали, да. Хорош.
Давай, жми! Можете водить. Раз. Вводим мяч. Два. Назад. Еще. Еще. Можно водить. Три. Если я вожу мяч, только все равно по времени. Когда выйдет за чужую половину. Все равно мяч. А если саута они выйдут, я могу выйти два сразу первый? Нет. Моя команда, если выйдет мяч, он может быть. Нет, конечно, в руки нельзя брать. Не в руки, просто мне пас. Можно, конечно, это же первое касание. Главное, чтобы вы два раза не коснулись, ну, подряд, по сути. Все равно там сколько ваших, хоть 5 минут будет катать, если мяч их не коснется, они второй раз уберут, это будет свободно. Просто нужно, чтобы коснулись. Да.
Yeah.
Раз отдай, забирай.
Назад, назад! Не убегай! Прими! Бля, ебать! Дернись, будет.
вот пол, когда вот прикоснулся... Хороший, Райан! Хорош, Даня! Саня, Саня!
Опасно, Серёг! Тихо, расширь! Давай покатаем в поле. Пятый человек уходит для того, чтобы раскатывать в поле. Отворот, пожалуйста. Давид.